Ребята, всем привет! Ежедневный марафон ежедневных видео продолжается. Сегодня на улице пипец как холодно. И каждый раз, когда холодает, я говорю пипец как холодно. Потому что с каждым разом, когда холодает, я офигеваю. И не только я. Коты тоже офигевают от холода. Забурились в хату, сели на стул Юлин. И отсюда их фиг сгонишь теперь. Какие няшечки! Тут тепло, это не на улице вам жить. Везучие засранцы. Я как ходил за кофе, только открывается дверь на улицу, такая мяу, мяу, мяу. Коты уже под дверью стоят, его впустили в хату погреться. А то всю ночь на улице сидели, позамерзали походу. И в связи с тем, что так похолодало, сегодня, наверное, буду пробовать впервые здесь, в своей новой берлоге, растапливать камин. Такое торжественное зажигание камина будет сегодня. Возможно, я думаю. Если все пойдет по тому, как я хочу. Направлению, конечно. Да. Короче, себя пересилил. Нашел себе свою силу воли. Короче, мне нужно в магазин за хлебом сходить. И я это сделаю, даже по такому морозу. Хотя смотрите на улицу, сейчас покажу. Смотрите, солнышко. Ну это все на это солнышко я не грею. О, на реку уже желтый такой. Скоро будут лысые стоять. За пару дней пойдет, как обычно. Хлеб мне нужен по-любому, потому что я без хлеба ничего не ем. Я даже хлеб с хлебом ем. Так что придется идти. Котов я оставлю здесь. Надеюсь, что они тут не понасыкают мне. Если тут понасыкаете, понасираете, тут шею скручу. И жизни сюда больше не упущу. Черную кошку вообще не видно. Чихает, зараза. Что ты, Колян? Насышь, шею скручу тебе, понял? Понял? Щурись от меня здесь. Все, давайте, контролируйте друг друга. Все, я готов идти. Я не хочу, здесь холодно. Фух, сходил. Это была перебежка к магазину, там походил, согрелся, и пробежка домой. Вот только что добежал домой, аж запыхался, спина мокрая. Ну а коты вроде бы как лежали, так и лежат. Хотя не, позу поменяли. Они ж хитрожопые такие, они могут пойти в углу, нассать и опять прийти легти, как ни в чем не бывало. Ну вроде ничего не воняет, так что, наверное, им важнее в тепле полежать, чем пиздюлей получить да на улице обмерзнуть. Итак, короче, сейчас буду пытаться камин растопить. Здесь получается заслонка, я ее отсунул. Сейчас будем пробовать. Для начала можно просто бумагу там запалить, чтобы как бы определить, чтобы дым сюда внутрь не шел, чтобы нормальная тяга была и весь дым вытягивало наверх. Ну, вроде бы дым туда тянет, так что все нормально. Для первой растопки камина, думаю, хватит. Тут примерно одно ведро дров спалил я. Уже половина сгорела. Вторая половина уже догорает. Так было сделано типа тестировка камина.